Да, ребят, всем привет. Смотрите, сегодня хочу вам показать и рассказать про стабилизатор, который в основном у людей, э, так сказать, делает мозг, гремит подвеска, машину болтает. Сейчас у нас на дорогах очень большие колейности, и когда въезжаешь в колею, выезжаешь из колеи, бывает такая болтанка, машину приходится дорогу ловить, машина в разные стороны идет волной. Вот хотел вам рассказать. И бряканье, соответственно, на лежачих полицейских едешь, прям бам, удары там, либо по кочкам едешь, брякает, смотря как стабилизатор расположен. Вот здесь стабилизатор расположен, значит, взад, в сторону зада, да, у него удары чувствуются, как будто бы стойки изношены. А у кого-то вперед, там уже, если направление вперед, соответственно, по щебенке, когда едешь, бряк, бряк, бряк. То есть, в первую очередь, когда появились стуки, какие-то удары, бряканье, а, либо машина ходит по дороге волной, не спешите перебирать всю подвеску, не спешите покупать стойки. Стойки с пружинами там и прочее, прочее, ступичные подшипники. Это очень дорогостоящие, так сказать, замены. Если вы приедете куда-то на диагностику, вы в первую очередь смотрите, говорите, чтобы обратили внимание на стабилизаторы. Вот эти вот втулки стабилизаторов. Кто-то резинками, кто-то втулками называет, там, кто вообще сайлентблоками их называет. То есть по-разному. Вот стабилизатор держит, вот сами стабы, вот они, да, а вот этот стабилизатор пошел. То есть их обычно меняют, думают из-за них, да, в них проблема. Но вот эти вот резинки, да, там, втулки стабилизаторов, по-всякому называют, повторюсь. Они находятся как бы за рычагами, иногда бывает находятся там, потом там за подрамником и прочее, прочее. Их не видно. И их практически вот на старых машинах, их практически не меняют. И они там по 10, по 15 лет ездят. Что хочу сказать, в чем проблема? Когда машина волной идет, стабилизатор туда-сюда ходит. Вот. Рукой его сложно сейчас двинуть. Но когда я внизу стоял, я как проверяю, просто беру руками, натягиваю, прыгаю на них, то есть у них есть ход, либо монтажечкой можно. Значит, что с ними происходит? А, Они бывают, стираются сам металл. Туда попадает вода, химия, ржавеет, и гниль потом, соответственно, отходит от металла, получается, и он внутри ходит в резинке. Соответственно, когда едет, стабилизатор, он же стабилизирует, да, машину, чтобы машина не раскачивалась. Вот он начинает туда-сюда двигаться, и, соответственно, у вас машина раскачивается. При ударах также, соответственно, он не смягчает, то есть все смягчает, да, подвеску вы вроде как перетряхнули, вот заехали на осмотр, вам сказали, надо подвеску менять, надо то, все, говорят они, почему? Для чего это все? Для того, чтобы вы к ним приехали, соответственно, за каждую замену детали вы заплатили им деньги. Это, в принципе, их работа зарабатывать таким образом. Поэтому не торопитесь перебирать всю подвеску, тратить кучу денег, потому что все дорого. Стойки дорого, там ступичные, это дорогостоящая работа, там, ну, ступичный, понимаете, чтобы разобрать его, нужно тут полностью всю ступицу раскидать, там, и достать ступичники, ступичный выпрессовать, запрессовать новый. Это все очень дорого, да. Обращайте внимание на вот эти вот втулки. Их практически, очень их редко меняют. Я сейчас уже ВДшкой залил, жду. Соответственно, даже иногда, когда их меняют, да, вам говорят, надо заменить. Вы покупаете, уходите, они разбирают, вы не видите, в каком состоянии сам стабилизатор, он может быть даже прогнил, там выело металл. То есть бывали такие случаи, разбираешь, а там уже металла нету. То есть втулка у вас с одним диаметром, а стабилизатор уже проело. И, соответственно, они вам одевают, ставят, а у вас все равно бряканье, все равно машина идет волной. Я, значит, хотел вам показать вот такую вот. У меня есть транспортировочная лента советская, прошитая, очень плотная достаточно. В таком случае, чтобы не менять сам стабилизатор, потому что он тоже денег стоит, просто мы откручиваем его, снимаем, под диаметр прокладываем, соответственно, эту транспортировочную ленту. Она прошитая, нитка там прочная такая. Ну, у меня есть, не знаю, где-то на заводах, на старых там, бывает, ребята продают, да? Где-нибудь посмотрите в Авито, там на сайтах таких. Значит, и просто беру кусок, прокладываю и вместе со втулкой туда его зажимаю.
Зажимаю, он прижимается очень хорошо. Сейчас я разберу, таким образом сделаю и, соответственно, вам покажу. Я говорю, не спешите менять всю, перебирать всю полностью подвеску. Из-за бряканья, из-за волны вы думаете, вы начинаете переживать, что все серьезно, а на самом деле ничего не серьезно. Это всего лишь втулочки вот эти. Они играют очень большую роль. Поэтому, да, и когда будут делать диагностику, вы сами залезьте, посмотрите. Лучше, конечно, к знакомому съездить, да, обратить на это внимание. Я повторюсь, на старых машинах их редко очень меняют. Они стоят, люди ездят, бряканье происходит, там чуть ли не стойки меняют, там стойки, там опорные подшипники, я говорю, там рычаги, все наконечники вам там насчитают кучу денег, а на самом деле вот проблема в чем. Так что давайте, ребят, поехали, работаем. Да, ну вот смотрите, ребят, хотел вам сказать. Вот видите, значит, я не знаю, видите вы или не видите. Здесь темно. Вот я открутил. Тут интереснейшие новости мне попались. Смотрите. Начал действовать новый закон. В общем, полиция будет сам стабилизатор съела, не знаю, видите, не видите. Он даже диаметром меньше. Вот дальше он пошел потолще, здесь вот где сыра вот меньше он диаметром. Ну, соответственно, вот взял резинку, вырезал, поставил. И ставьте именно ее к стабилизатору. Потому что резинки вот эти делают шутевые, они слабенькие. Я вот ее без своей гну, как это она. Поэтому они быстро стираются и изнашиваются. А вот это наша советская резина, прошитая с ниткой. Она очень плотная, и она будет хорошо облегать и зажимать наш стабилизатор. Ну все, ставим на место. Да, ну, ребят, смотрите. Значит, у меня какая здесь проблема была? Кстати, машина Mitsubishi. Смотрите. Значит, я сейчас разобрал стабилизатор, осмотрел его. И что я увидел? Стабилизатор с этой стороны был съеден прям до металла. Он у меня ударялся об место крепления. То есть резинку подъела, и он у меня удары шли именно стабилизатора об вот эту часть. Бам-бам-бам. Либо здесь втулка не родная стоит. Ну я что сделал? Я, в общем, вот эту резинку не сюда, не с этой стороны. Сейчас я развернусь. Не с этой стороны поставил. А я ее поставил вот именно где он ударялся. У нас все равно расстояние, у нас все равно дожалась она, резинка, и она намного больше прижалась. То есть, что вы ее там поставите, что вы ее здесь поставите. Но в нашем случае лучше ее поставить с этой стороны, чтобы у нас стабилизатор не соприкасался с местом крепления, чтобы об металл не ударялось. Вот и удары это были, которые я вам говорил. Дан. Вот как раз я снял стабилизатор и увидел, что там место прям до металла, оно же блестит. Вот и все. Вот так вот мы установили. И будет все четко работать. Прижалась она, видите, даже резинка вылезла. То, что она с этих сторон чуть-чуть подвылезла, как бы щелка небольшая, ничего страшного. Это место у нас не прижимается. У нас прижимается именно по всей площади крепления. Вот в этом месте. Все, будет все четко работать. Погнали с той стороны делать. Ну, с обратной стороны также. Это слева я сделал, справа также сделаю. Все, всем пока, спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, спрашивайте, все объясню, расскажу. О чем вы не знаете.